заповедном лесу не случилось ничего особенного. Не было грозы. Не пропал компас. Никто не потерял пуговицу. Но барсук Борис шел медленно. Не потому, что устал. Не потому, что болели лапы. Просто внутри было тяжело. Никто не знал, почему. Он и сам не знал. Марьяшка заметила это первой. «Все в порядке?» Барсук кивнул. Но взгляд остался тусклым. Ёж Евсей попытался пошутить. Белка принесла орехов. Сова предложила поговорить. Барсук благодарил и молчал. Слова не помогали. На следующий день Марьяшка ничего не спрашивала. Она просто пришла к норе барсука. И начала аккуратно подметать дорожку перед входом. Без объяснений. Без приглашения. Потом принесла дрова. Потом поставила кружку чая рядом. Барсук вышел и удивился. Ты же ничего не говоришь, Марьяшка. Я знаю. Иногда помощь – это не совет. Не вопрос. Не анализ. Иногда помощь – это присутствие в делах.
Да, Борис, ты прав. Давай подметем вместе, Марьяшка. Хорошо, и потом отнесем ветки. Отличная идея. Через несколько дней Барсукс стал двигаться легче. Он не рассказывал, что именно было тяжелым. И никто не настаивал. Но лес видел. Что-то внутри него расправилось. В блокноте Марьяшки появилась строка. Не всякая боль просит слов, иногда она просит плечо рядом. Здесь так спокойно, правда, Борис? Да, Марьяшка, с тобой всегда мир в душе. Я так рада, что мы друзья. Я тоже навсегда. Настоящая помощь не требует объяснений. В тот вечер барсук принес Марьяшке корзинку грибов. Ничего не сказал, и она тоже. И этого было достаточно. У Марьяшки еще много историй, и каждая из них уже где-то рядом.